Какие звери живут в Африке, а какие в Антарктиде? Малыш легко ответит на этот вопрос с обучающим плакатом торговой марки «Забияка». Карта с животными мира покажет ребенку, кто и где обитает, и расскажет интересные факты о зверях. Рыба-пила – это скат, которого легко можно узнать по длинному костяному выросту с множеством мелких зазубрин по краям. Рыба-удильщик заманивает добычу длинным, гибким, похожим на удочку придатком. Можешь найти змею, которая живет в Южной Америке.